Всем привет! В эфире «Ветер в Чучхе», та самая программа, которая заставляет вас орать. Ну что же, приготовились? Сейчас вас будут развлекать корейцы. Будем погибать молодым. Крупнейший американский ритейлер Walmart решил закрыть 4 своих магазина в Чикаго, которые находятся в беднейших чернокожих малообеспеченных районах. Мистер Бомбастик. Вот вам и чунга-чанга, ешь кокосы, жуй бананы. Сережка, вы что там вообще ни за что не платите? Вот вам лафа, деньги тратить вообще не надо. Ну ты охренел, она крэк. Я без крэка читать не могу. Вот так вот живет самая читающая рэп-нация. Жаль, что у нас так нельзя. Ну ты мои полбутылки водки отдашь. Я их не спиздил, это мое. А колбаса? Колбасу спиздил. Ветер Чучхе, let's go Crumble! Новости культуры, ёбнаврот. Филя Киркоров поразил своих поклонников новой жопой. Сначала жопа тебя выводят люди, а потом ты благодаришь жопу. Я понял, как в старом советском фильме. И заводская проходная, что в люди вывела меня. Света, вот так просто интересно. Ты с детства такое? Нет, я закончил АПТ. Амстердамский педорастический техникум. Долго тренировался, между прочим. Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you go. Бляха, да как вы задрали со своим трансгуманизмом? Зато у нас все позитивно. Знаешь что, позитивно у вас только на первый взгляд. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hitler. Hi Hitler. Heil Hitler. Hi Hitler. Alexa. Hi Hitler. Heil Hitler. Hi Hitler. Помяни мое слово, вы вымрете как динозавры. Насколько я помню, на динозавров метеорит упал. Херня, динозавры просто не трахались. Владелец Советского района города Уфа регистрирует брак граждане России. Жених Быков Константин Сергеевич, невеста Ишбулатова Кадрия Габоровна. В общем, скажем свое громко нет гомосексуализму и европейскому анальному киберпанку. Давай заканчивай свой звонок. Иди сюда и поцелуй меня в жаркие уста. Романтики хочется. Нет. Будем погибать молодым. Продолжаем. Толя Вассерман на днях выдвинул законопроект, чтобы невозможно было хранить деньги дома наликом больше 1 миллиона. Богатые люди, которые хранят дома больше 1 миллиона, очень обиделись и подключили ресурс. На Толика нарыли компромат, что он в Госдуме занимается хуйней и играет в компьютерные игры. Ай-яй-яй, вот это новость. В Государственной Думе занимаются херней. Да там как в птичнике, клюнь ближнего, насри на нижнего. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Будем погибать молодым. Продолжаем. Журнал Forbes сообщает, что у одной звезды ТикТока матка выскочила из влагалища, когда-то опукнула. Вот это уровень журналистики! Британские ученые выяснили, на самом деле хуй ничего не знает. Доверяйте лучше нашему агентству. Корейцы с этим быстро разберутся. Будем погибать молодым. Не забывайте подписаться на Ветер Чучхе. Мы же к вам со всей душой. Ну а если тебе не разрешает смотреть Ветер Чучхе жена или мамка и говорит, что ты деградируешь, нужно просто покрыться залупихой. Обиделся. Ну положу завтра на интернет. Можно жить и без интернета. Раньше жили.
Иди вон, котлет твоих любимых нажарила. Будем погибать молодым. На днях вышел полный трейлер фильма «Гости из будущего». Мы все исправим, спасем Млечный Путь и 13 галактик. У вас нет шанса! Но если Алиса тебе действительно дорога, подумай о ее будущем. Коля, все будет нормально, верь мне. В общем, это гостья из будущего. Офигеть! Радует, что это все-таки живая баба, а не колонка с музыкой. Ну а как тебе спецэффекты? Ну а чё спецэффекты? Они сейчас в каждом смартфоне есть. Карл, смотри, я баба. Карл, ёб твою мать, это фильтр, слезь с меня. Будем погибать молодым. Ну я погоде. Ну что, погоде, на улице солнышко, апрель, пора планировать свой отпуск. Мы с Коленькой приехали в Таиланд. Вы не поверите, девчонки, куда мы едем? Мы едем за проституткой. Сошли с Коленькой в ресторан. Ну, махнуть по 50 для раскрепощения, так сказать. Я не знаю, как у него, Коля. Но у меня групповушка впервые будет. Тем более, знаете, мы с Коленькой люди современные. Борщом с котлетами сейчас никого не удивишь. А мужчине нужно разнообразие. Я даже Коленьке разрешила сама выбрать проститутку. Да, Коль? Коля, вот это массаж. Заходи сюда. В общем, мы находимся в полицейском участке. Коленьку задержали за то, что он набил ебало проститутке. Ну, как проститутки? В общем, короче, это оказался мужик. У этого мужика член длиннее, чем у Коленьки. В общем, я Коленьку своего вызвала. Коленька, ты только не расстраивайся, я тебя очень прошу. Мы в Москву с тобой приедем. Ну его нафиг, этот Таиланд. Я Светку позову, свою подружку. Мы этот тройничок с тобой обязательно сделаем. Ну и под конец давайте погрузимся в мир компьютерных игр, максимально приближенных к реальности. Тише, тише, это сегодня не про нас. Рви меха, Миша, дави на газ. Добавь баса, слишком тихо, ага. Рви меха, лихо, лихо, рви меха. Тише, тише, это сегодня не про нас. Рви меха, Миша, дави на газ. Добавь баса, слишком